Помидоры продаются. Красивенькие. А на этой стороне что? Тоже гранаты, груши. Тут что-то еще, какие-то ягодки. Манго. Манго. Тушмуши. А, это я ел. Очень сладкая, красивая. Ну, про клубнику я уже не говорю. Тут много всего. Бананчики вот такие, бананчики вот маленькие. Все красивенько. Не, она свеженькая, только поймал. Вот сливы. Виноград черный, виноград белый, виноград такой. Киви. А вот игрушечки такие красивые тоже есть, пахучие. Дальше гранаты пошли, еще. Ну и яблок всяких разных сортов. Сколько хочешь. В конце клубничка. Ну и вот такие мандаринчики, грушечки. В общем, огромный рынок. На любой вкус. Торгуют здесь всем, чем хочу и не хочу. Вот они, какие горы. Вот он наш бог морской. Да, конечно. Царь моря, океан. Точно. Вот видите, арбузики, приезжайте, покупайте. Очень вкусные, свеженькие. Так, один такой и один такой, да? Вот всякие приправы. Это чаи. Какие угодно чаи. Всяких фруктов, продуктов. И цветочные, и кофейные. Все, что хочешь. Ну и различные масла домашние. Ткемали. Это масла домашние. Вот это различные ткемали. Сейчас иду. Вот. Это приправы различные. Иду. Соль адыгейская, соль абхазская, соль армянская, для курицы, для мяса, ароматная, царская, для баранины, восточная. Вот восточные приправ, наборы различные. Гранаты, зира для плова, домашняя, барбарис, куркума, барбарис, перец черный молотый, перец черный горошек, уцхосунели для рыбы, паприка, гвоздика, перец душистый, смесь 5 перцев, перец красный, какой хочешь. А тут чаи, опять чаи. В общем, огромный рынок. А тут цветы. Где назвали видео? Здорово. Вот она хочет с тобой фотографироваться. Да? Вот. А, ты она, да? Ай, дюймовочка! Иди сюда. 100 баксов берет за фото. Вот.